Сьогодні у ресторані «Форос» можна було не тільки смачно пообідати а й потрапити на професійний благодійний майстер-клас. Благодійний майстер-клас із карвінгу художньої нарізки по овочам та фруктам було організовано у ресторані Фарос для дітей Запорізького реабілітаційного центру інтернет. Поки шеф куха ресторану Фарос віртуозно вирізав надзвичайні квіти та фігури із яскравих овочів, діти спостерігали та запам'ятовували можливість освоїти майстерність скарвінгу була у кожного. Светлана, я так понимаю, что вы в первый раз привели деток на подобный мастер-класс, на мастер-классы с карвингом. Но вообще ресторану Фороса и шеф-повару удалось удивить вас? Очень. Прямо даже с самого входа в ресторан мы вообще были в шоке. Речка такой здесь пейзажи красивые, сама обстановочка очень красивая, такие всеприветные здесь люди. Нам очень понравилось. Не знаю, как детям, но мне очень. Детей мы спросим позже. Ну, а сам мастер-класс вас впечатлил? Очень. Я бы хотела тоже такими позаниматься. Да, я бы взяла лично для себя такой мастер-класс. Очень впечатлил. Ну, как вам мастер-класс? Понравился? Вот что понравилось больше всего этого, из того, что шеф-повар показывал? Очень понравилась роза. Очень понравился лепесток. Ой, ну не лепесток, а вазу, которую делали, тоже очень-очень красивая. Ресторан тоже очень-очень красивый. Мы когда зашли, мы очень удивились. Ресторан Фарос находится за адресой улицы Державина 1D.